так, очередной выезд на коп. И вот буквально через 10 минут вторая находочка. Смотрите, она. Сейчас будем брать дивиться. Советы. Три копейки. 30 -го года. Да. Продолжаем. У нас хотя-то снизок идет с вот очередная находочка. Шесть такая маленькая. Такая по финюшечка. Ой. Ой, это у какая -то монетка. То ли солид. Похоже на солид. Маленькая шесть. Ну не больше и Ну, дома раз, разделяем Сейчас тут на поле, в полевых условиях не будем. Ну, точно какая-то монеточка. О, может и грошик. Вот, предпочтавшую встречаю. Что встреча. с этим делать? Продолжаем. Копать. Давай, копать. Будем копать здесь. Давай, давай. Давай, покажи нам. Класс! Грудочки. А, да, я сейчас только бачу кругайки. Ну, ну. Ну вот там они. Нет. Грудочки. Вот да, уже выпало. Так, о, монетка. Да, три копейки. Да, похоже на три копеечки. Семьдесят шестого года. Вот так. Ну ложка так стала. А, вот. Очередная наша находочка. Да. Одна копейка Александра. Да, наша ямка. Тихо да, да. выкопала одну копеечку. Очередный сигнальщик, буквально рядышком. Что-то уже чёку все нашлось жить. Дивиться что-то такие. А, это у нас пулочка. О, интересная пулочка. С орнаментом. Там даже не орнамент, там какие-то надписи. Интересно. Ну сейчас я вам тут ничего не прочитаю. Ну, дома почистим, поддаемся. Что удочку сюда лету. Вот сюда эта монеточка. Вот она уже. Кто такие? Деньги у нас. 5 копеек по 100, -100 года. Химия. Химия, бля. Я пойду попробую, я поношу. Так, очередная наша находка, он наша дынка, бачит. дынка, бачит. А, у нас а, а, Вот она. О! Ну сразу. орел есть. Состояние подширенькое. Средненький. Ой. Вроде без надписи. Вот такая полочка. Продолжаем. Да, очередный хороший сигнал. Выпало, похоже на колокольчик. Решил снять. Что на хороший колокольчик попался? Вот он уже, значит. там на туре кусочек, ну целый колокольчик. Это кусочек подсвечничка. Скажем так, Мою дома силу коллекции. и даже тихо интересно, какие такие с коронами, Что за Продолжаем копать. Ах, очередной сигнальчик. Вон он хороший. Сейчас подаемся, что тут может быть с игрудочки. А -а -а -а. Вот что наш сигнальчик. Если вы хибачите, то я кайф. Бряжка. Здорово. Бряшечка. Вот такая. Вот такая бряжка. Попалась она. Да, Продолжаем. Так, после двигателя китаний. танец. Танец Хороший сигнальчик. И вот литровая кругляшечка. монетка 3 копеечки Светка. 3 лосочка вот 57 вот так продолжаем копать Буквально Рядышком у нас опять сигнальчик и кругляшечка с дырочкой, сейчас интересно с дырочкой, вот ложись, оп, вот так улка, обычно урок, есть еще где-нибудь дырочка, нет, просто коврик, продолжаем копать.